Приветствую, друзья! О компании TIN Hi-Fi слышал, пожалуй, каждый уважающий себя меломан. Прославились они в первую очередь тем, что когда вся индустрия массово перешла на всячески V-образные таргет-кривые, стойко и методично вырисовывали практически идеально ровную АЧХ. С тех пор, конечно, много воды утекло, но оттого и интересно посмотреть, что же они делают сегодня, особенно в столь низком сегменте. Сегодня говорим о C0 Elf от компании TIN Hi-Fi. Собственно, поехали! Пришли наушники в скромно оформленной коробке с логотипом компании и надписью Elf. Характеристик на ней почему-то нет, однако на странице магазина приведен импеданс, равный 28 Ом, и чувствительность в 112 дБ. В комплект нам положили макулатуру и большой набор белых силиконовых амбушюр самого базового качества. Штатный кабель тоже мусор, причем как на вид, так и по замерам. На каждой жил здесь более 1 Ома. Чашечки полностью из металла и имеют вид классического такого бочонка с отверстием для компенсации, бортиком для удержания амбушюр и сеточкой на внешней части. Смотрятся они неплохо, сидят удобно, да и с изоляцией тут тоже все в порядке. Вот так, друзья, это все и выглядит. По измерениям у нас быстрый, но какой-то угловатый по форме импульс, небольшие расхождения между каналами и искажения в пике, достигающие 1%, то есть ровно уложились в норму. Фаза ведет себя естественно, а затухания на 30 и 60 дБ идут почти без возмущений. По АЧХ же мы имеем подъем низких частот на 6 дБ с плавным таким переходом на середину, куда более серьезное выделение области разборчивости и пик на 8 кГц для усиления резкости звучания. После чего на 14,3 кГц нам, так сказать, пытаются вернуть звук в воздух, но, как видите, довольно узким спектром. Больше всего это похоже на реализацию кривой Хармана. Да, TIN Hi-Fi тоже сдались, пойдя проторенной дорожкой прямо к массовому слушателю. Звучат же герои обзора, как и следовало ожидать, ровно на свою цену. Без особой выразительности, объема, прорисовки сцены в глубину, подчеркнутой мелодики или высокого разрешения. По характеру они скорее зажатые, бледные, слегка притемненные и с простыми, чуть угловатыми тембрами. Впрочем, плюсы у них тоже есть. Благодаря настройке все в них прекрасно сбалансировано, нигде ничего не задвинуто и особо не выпирает. Баса не сказать, что много, зато он не забивает собой средние частоты. Серединка, конечно, плоская и слишком уж сдержанная, но зато у нее хватает и разрешения, и разборчивости, и, что куда важнее, динамики. Слушать это, конечно же, можно, но на что-то большее они не претендуют. Такое я бы купил куда-нибудь в дорогу, чтобы не жалко и в то же время было более-менее слушабельно. На каждый же день C0 я рекомендовать, друзья, не стану, разве что если вы вообще не слышите разницу или она для вас совершенно не важна. Ну а самый плюс данных наушников – это возможность срезать заушины и носить их прямой посадкой. В таком ключе, думаю, у них почти нет сегодня конкурентов, а спрос, как вы понимаете, огромный.
С другой стороны, что мы хотим от наушников за $14? Причем это с учетом упаковки, комплектаций и доставки в нашу страну. Еще раз подчеркну, слушать in Hi-Fi C0 можно. Настройка тут просто отличная. Есть даже какие-то зачатки мелодики и драйва. Но все это рушится об довольно скромные возможности самого излучателя. Для игр, видео из социальных сетей и иногда музыки это шикарное решение, почему нет? Но, как я уже сказал, без особых претензий на качество. Итогом динамические наушники TIN Hi-Fi C0 Elf неплохо сидят, достойно выглядят. И если срезать на них заушины, то их можно будет носить в том числе и прямой посадкой. В остальном комплект тут, как говорится, на сдачу, да и звучат они ровно на свою цену. Немного зажато, плоско и расфокусировано. Да, кое-какие просветы мелодики здесь все-таки имеются, то есть слушать их интересно, да и настройка, друзья, совсем не подвела. Но чудо в $14 не уместить, тем более от настолько серьезной фирмы. Как запасные наушники или оставить где-нибудь на работе, они прекрасны. А на этом у меня все. Это были наушники TIN Hi-Fi C0 Elf. Не забывайте, что у нас есть группы ВКонтакте и Телеграме. Обязательно на них подписывайтесь. Всем, друзья, добра!